Всем привет, ребят, с вами я, Дима, и сегодня мы продолжаем с вами играть в нашу легендарную игру под названием Red Ball 4. Ну, не то, чтобы сказать, что она легендарная, но в нее мы с вами играем и наслаждаемся. Так, ну, такая у нас уже 4-я часть у нас уже произошла с вами, скоро будет юбилейная 5-я. Так, ну, в принципе, давайте приступать. У нас, может, уже какие-то новые шарики достигнуты, не? Не, только желтый пока что, ну, ладно. Так, какие планы у нас на сегодняшнюю игру? Сегодня, я думаю, мы покончим с вами с дремучим лесом. Нам тут осталось сколько? 3 уровня. Или 27 играть. Не, наверное, 4 нам еще уровня, да? И мы с вами откроем мрачную фабрику. Возможно, поиграем еще на мрачной фабрике. Давайте не будем тянуть время. Давайте 27 уровень приступаем. Так, уже наша легендарная пилилка. Ой, ой-ой-ой. Я очень давно не заходил в эту игру, я вам так скажу. Вот реально, давно. Потому что прошлая серия выходила про Майнкрафт. И я реально очень давно в нее не заходил. И, честно говоря, знаете, даже как-то... Ой. Реально, я очень давно сюда не заходила. И, честно говоря, мне даже как-то непривычно. Так все как-то плавно. Реально, я как-то... Даже Майнкрафт у меня не так плавно работает, как эта игра. Эта игра у меня работает очень плавно, даже при записи. Майнкрафт у меня даже полагивал. А так реально, так все плавно. Честно говоря, даже аж рад, что я в эту игру вернулся. Я специально... Ой, нет, уходи. Так, тут надо приловчиться. Я давно не заходила, у меня особо уже опыт пропал. Надо сюда приловчиться. Тем более, у меня телефон в неудобном положении стоит. Ой, господи. Ой, надо же еще обратно. Что-то я совсем... что делать? Потому что давно не играл, и особо уже опыт пропал. Так, давайте, все. Так, о, господи, мне уже показалось, я не нажал на кнопку. Так, наш попрыгунчик. Надо его 2 раза по нему клацнуть. Так, блин, очень тяжело. Оп. Блин. Так, ничего, переиграем. Давай, оп. Оп. Все, так, с этим надо порешать. Только порешаю ли что-то с ним. Порешал, все хорошо. Это идеально. Так, все? А нет, еще дальше идет уровень. Ой, это что, прозрачное дерево? Это можно считать, они летают чисто. Так, давайте убьем нашего квадрата черного. Нашего злодея. Пусть я так давно не играл, честно говоря, аж радость какая-то. Потому что... Ой, это еще что такое? Что, мне их лупить надо? Оп. Да ё-моё. Как непривычно. Оп. Да что ты будешь делать? Оп. Все, надеюсь. Еще один. Слушайте, ладно, давайте не будем их бить. Но мне кажется, или за это не засчитают нам достижение. Потому что эта полоса в верхнем углу, она может не дойти до конца. Блин, как же непривычно играть. Я так давно сюда не... Ну, не то чтобы давно, но я, наверное, последний раз в мае где-то в нее заходил. Не в июне, а в мае, наверное. Не, ну я в июне там заходил, немного играл. Но все равно. Июнь это там в начале только было июня, а сейчас уже июль почти у нас. Оп. Прыгаем. Оп. Идеально. А не, у нас до конца полоса дошла. Все, значит мы прошли. Опять это реклама. Так, 28 уровень. Да уж. Вот уже дремучий лес у нас подходит к концу. Но не факт, мы должны его уже до конца пройти. Как говорится, мечтать не вредно. Поэтому давайте для начала пройдем, а потом будем говорить. Но на самом деле уже как-то быстро. На самом деле эту игру можно пройти за 1 день, если сидеть в телефоне целый день. Просто мы растягиваем удовольствие. Так, у нас закончились жизни, сейчас посмотрим рекламу. Так, давайте. Так, давайте пойдем. Блин, да что это такое? Я что-то вообще... Телефон еще не в удобном положении стоит для звука. Чтобы звук был хороший. Ну, как можете видеть, что-то
Мне из-за этого неудобно. Потому что я его держу вот в пальцах так, чтобы звук был хороший. Потому что я закрываю динамики пальцами. А тут у меня подставки сейчас с собой нет. И мне, мягко говоря, приходится его как-то держать в руках. Опа, смотрите. Как? Что тут за дэнс? Какой-то дэнс. Ну просто то, что много кого. Так, теперь нам надо опять этого загубить. Ну, это было легко. Так, все, мы уже немножко приловчились. Это что такое? Не, стой! Может, не так он... Пожалуйста, поймай! Нет, мы что-то сделали не так. Так, давайте дальше. Тут, наверное, надо там... Вы, наверное, там сохранились. Давайте упадем. Так, давай сюда. Блин. Опа. Все. Теперь надо как-то уловчиться. Давай. Давай, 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 давай. Да. Кого-то заселили в поезд, а сами не заселились. Да. Это будет тяжеловато. Да ё-моё. Да что ж ты будешь делать? Да я... Ох, у меня получилось. Я уже думала, не получилось опять. Все. Аккуратно. Да ё-моё, да что я делаю вообще? А без него мы никак? Не, никак. Давайте заново, что ж поделать. И рекламу опять будем смотреть сейчас. И заново проходить этот надоедливый уровень. Да сколько можно? Сколько можно над нами... Ой, опять это. Да что это? Да что ж ты будешь делать? Ну, придется. Ой, не-не-не, забыл. Забыл. Да уж. Ладно, давайте поставлю на паузу, чтобы, так сказать, нормальное было видео. Ну что ж, как-то получилось. Давайте запрыгнем. И что дальше? Все, уровень пройден. И даже одна жизнь осталась. Уровень 29. Так, что тут у нас? Это на время. Я думаю, для начала надо вот эту перенести сюда. Или нет? Все, стой, ну стой! Блин, эта игра, она порой так раздражает, потому что как-то вот все... Ну, так игра прикольная, довольно-таки прикольно прорисована, но одновременно вот это вообще. Ну вот, и спрашивается, вот как? Да, вот как мне его сейчас перепрыгнуть? Ладно, остается, я так понимаю, остается только вот как. Поставить на таймер. Мне кажется, больше тут никак не сделаешь. Не, мне кажется, тут как-то, я не знаю, как это сделать. Может так. Но она закрылась. Как мне успеть это сделать? Может, чем больше подержишь, тем она дольше как бы будет. Нет, все равно. Сколько не держи, будет одно время. Блин, я реально не понимаю. Подождите-ка. Может, надо эту толкнуть и подержать? Ладно, давайте подумаю пока что. Да уж, как я замучился с этой игрой. В общем, я так пытался прыгать, я пытался как-то быстренько убежать, но оказывается, надо было всего лишь пнуть сюда этот пень, чтобы он нам открыл. Да уж. Это тут намного... Тут все так легко. Тут не так... на самом деле, я думаю, тут намного все будет тяжелее. А я сижу такой мучаюсь, господи, думаю. Тут неужели они думают, что мы такие геймеры, и мы такой сможем такой пройти? Я обычный игрок, не знаю, который вообще не умеет особо так проходить. Так, это как уже? И давай открывайся. О, хорошо. Вот это было по-геймерски. Давай, оп. Блин.
Да что ты будешь делать? Да уж. Не знаю, как у всех, но у меня вот почему-то этот попрыгун меня уже достал. Еще один. Не, я... А, так он мне, наверное, должен помочь залезть. А, понял. Конечно, пусть... Опа. Все, спасибо большое. Новое достижение. Спасибо, Кубик. Да, вот, спасибо, Кубик, большое за то, что ты мне помог. Хоть когда-то от тебя есть польза. Все, босс. Все, ребята. Когда-то мы с вами проходили босса в Зеленых холмах. Но настал тот момент, когда мы начинали Дремучий лес. И так быстро нам придется закончить. Все, ребят. Вы помните эту картинку, да, где мы сражались с боссом на Зеленых холмах? Но теперь нам придется посмотреть, что же такое босс в Дремучем лесе. Все, так быстро мы его прошли. Так, ладно, все, я умею читать морали. Или как это называется. Короче, все, давайте начинать. И, конечно, нам на это надоедливая реклама. Ладно. Все, давайте. Посмотрим на этого лесного босса. Оу. Это еще кто? Эй! Пилилка! Наша легендарная. В этот раз уже не егоные сыночки, а егоные пилилки. Ой, иди отсюда! Ладно, нам все нипочем. Сейчас пройдем. Тут 2 уже. Я надеюсь, не 3. Оп. Ну, тут, в принципе, работаем по такой же схеме. Надо прыгать мимо него. Вот, видите, надо прыгать мимо него. Вроде бы бить, когда он будет... Это, одышка у него будет. Не, у него нет одышки. О, вон одышка, вон одышка. Оп. Все, одно сердечко мы ему снесли. Ой. Да ё-моё. Ладно, давайте. Давайте уйдем отсюда. Ой, давайте, опа, бьем его. Блин, да уйди ты. Зря. Давайте, мы сможем. Действуем по такому же, по такой же, действуем так же, как и в Зеленых холмах. Надо его опрыгивать и перепрыгивать вот эти вот егоные помощники. Да иди ты, блин, что-то у меня вообще плохо получается. Ничего, у нас все получится. Главное ровно дышать. Блин, вот мне кажется, или ну он такой еще, знаете, одел такую синенькую. Ой, я его еле перепрыгнул. Одышка, сейчас будет одышка. Оп. Все, давайте. Опа. Пилилка это чисто усложнение. На самом деле, сам смысл бить его, когда у него одышка. Пилилка это чисто так, знаете. Усложнение нам небольшое, ладно. Главное, что все сохраняется. У него не 6 сердечек, а... Ой, смотрите, тут уже его сыночки, только уже попрыгун этот. Нам его обязательно убить? Ну, конечно. Ну, блин, попрыгунчик это уже намного сложнее обычного, потому что... Не знаю, как для кого, но он мне вообще не понравился. Он вроде бы красивый, такой, прям... Но одновременно то, что вот он такой... Блин, у нас осталось 2 сердечка, если мы их просто потратим, это, я не знаю, все, это... Блин, 1 сердечко, оп. Ой-ой-ой-ой-ой, он в гневе. Тихо. Давайте его бьем, да? Не, он не дышит. Ну все, давайте, ребят, сейчас мы либо пройдем, либо нам придется заново. Все, давайте, подождите. Аккуратно действуем. И подождите, дай бог, как все сохранилось. Может не сохранится. Ладно, давайте смотреть рекламу. Блин, ребят, тут все заново. Ладно, давайте, мы сможем. Мы все силы. Ой, надо его бить, пока не поздно. Да ё-моё, да что ты будешь делать? Ладно. Черт с тобой. На тебе, гаденыш. Как же ты мне уже надоел. Босс. Ой-ой-ой. Вот это вот перепрыгивать его, это самое тяжелое, мне кажется.
Потому что ты, когда его перепрыгиваешь, такое ощущение, как будто... Я не знаю, как передать, но его перепрыгивать, мне кажется, самое тяжелое. Потому что он как-то прыгает как-то. А вот эти пилилки, это еще легко, я считаю. Заново сердечки? Иди сюда. Ну. Аккуратно, аккуратно действуем. Опа. На. Мне кажется, эти пилилки и то легче, чем вот эти вот прыгающие квадраты. Они как-то прыгают, и это сверх неудобно. А пилилки это что, перепрыгивай и все. Ой, блин, момент. Он мне... Ой, блин, как же он меня уже достал. Ладно. Да, надо было именно на меня. Это что, это так надо, типа, или это абсолютный рандом? Я не знаю, напишите в комментариях. Я не обращала внимания как на это. Возможно, даже это специально так делают. Чтобы мы, так сказать, не расслаблялись. Тихо, тихо. Аккуратно, босс, все хорошо. А, нет, они стопудово под меня вот это делают. Все, я понял вас. Опа. Все, спасибо большое. Спасибо большое. Ну давай, ну сделай-то одышку. Ну я уже устал. Мне надо тебя убить как можно быстрее. Ты на меня этих своих сыночков. Блин. А, слава богу, что эти 3 сердечка. Они сохраняются. Но мы сейчас можем это все потерять и заново это делать. На, блин, да как же ты меня уже задолбал. Не, извините за выражение. Я что-то реально как-то немножко... Ну, просто правда, я нервничаю с этого всего. И мне кажется, лучше мне не проходить никогда босса. Потому что... Так, тихо. Фу, господи, я думал, сейчас это все потрачу, господи. Это... Тихо, тихо. Все, действуем по старой схеме. Ничего не боимся. Главное найти тактику. Тихо. Ясно. Все, ребят, это... Я не знаю, как это проходить. Я нашел игру для приятелей. Спокойствие, только спокойствие, и все будет хорошо. Главное спокойствие. Ничего страшного, это свойственно. Блин, ладно, все, спокойно. Все, я, наверное, буду молчать, чтобы не отвлекаться. А вы просто смотрите.
Я его, походу, почти победил, ребята. Подождите. Стоп, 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 стоп. Опа. Давайте последний раз, пожалуйста. Получай. Ну неужели я прошел? Смотрим, что у нас. Все, мы победили второго босса. И что дальше? И мы прошли дремучий лес. И нас встречает фабрика. Какая там фабрика? Мрачная фабрика. Все, ребята. Мы закончили дремучий лес. В принципе, можно похвально его забыть. В этот раз мы уже знаем, что надо проходить. Собирать все звезды. В прошлый раз, когда мы закончили зеленые холмы, я не знал. Я потом переигрывал уровни, потому что не собирал просто звезды. Я не видел смысла. Ну, в этот раз я уже все собирал, потому что я понимал, что надо было переигрывать. Теперь у меня все горит желтеньким, мы можем приступать к мрачной фабрике. Ну, это будет совсем скоро. Но на этом мы будем заканчивать. Хух, это была, так сказать, потная катка, как некоторые говорят. Ну что ж, продолжение следует во мрачной фабрике. Ну, а дремучий лес, пока-пока. Ну что ж, всем пока.